Здравствуйте. Нахожусь в мастерской. Значит, возникли небольшие, наверное, такие проблемы. Ну, я думаю, это не проблема, но все-таки с этим вот ХМВ 102. То есть там есть цикл видео в ролике. Роликов, вернее, на канале. Значит, а проблема какая возникла? Небольшая. Я так думаю, что это будет небольшая, но я постараюсь ее исправить. То есть при включении, вот слышите звук. Это на более быстрых оборотах. Ставим стандартные 78. И вот он писк. Такой не писк, ну свист. На меньших оборотах его нету. Вот опять же звук. Также и на больших. При движении несколько раз вот так продвинешь, он может пропасть, может наоборот увеличиться. И так это происходит несколько раз. Сейчас практически не слышно, но это обороты меньше, чем 78. А вот 78. Я так думаю, там на регуляторе скорости кожаный такой, то есть не войлочный, а кожаный кусочек стоит для остановки, для регулировки, вернее, для регулировки центробежника. Я думаю, проблема в нем. Все-таки 90 лет уже есть этому прекрасному аппарату, то и больше. В прошлый раз я его не менял, но что-то вот мне не нравится, мне эта работа. Вот чуть-чуть он поработает, понятно, что перестает это свист, но в любой прекрасный момент это может меня подвести. Это вот сейчас оно как бы не очень долго. Вот все, пропал свист. И опять появился. Вот, то есть чуть-чуть где-то вот здесь. Вот он. То есть мне каждый раз приходится двигать, да, для этого. Но сразу же после ремонта его этого свиста не было. Появился он где-то, не помню, через месяц-полтора. То есть это все тоже к чему, что надо чаще, как говорится, пользоваться. Вот. Ну, буду разбирать, смотреть. Ну, если будут какие-то нюансы или какие-то интересные вещи, естественно, я покажу. А пока спасибо. Добрался я до двигателя. Разобрался, вернее, в причине, естественно, ну, как я и предполагал. То есть вот этот вот башмачок, который находится на вот этой части для регулировки центробежников, так называемую тарелочку, он здесь кожаный. Ну, не знаю, заводской это или это уже что-то самодельное. То есть вот он находился. Он дубовый, ну, как деревянный. То есть кожа высохла полностью вся. В прошлый раз я его не вынимал, не смотрел, ну, как бы не заглядывал, как говорится, на него. И вот видите, аж натертость такая, что тут торец чуть-чуть такой аж блестит. То есть он твердый полностью, и как это размочить его будет нереально. И я его, да, при выемке он у меня просто развалился. То есть он очень сухой. Но все-таки 90 с чем-то лет. Так, значит, вынял я войлочный башмачок. Вот у меня здесь такая запчасть. Это верхняя плата от Дружбы двигателя. То есть, ну, она практически пустая. То есть, вот вынял башмачок, вот такой вот войлочный, и поставил его вместо вот этого кожаного. То есть, почему? Потому что, вернее, не почему, а вот еще покажу. Вот видите, такие, как бы, полосочки, да, то есть, если провести даже вот так ногтем, чуть-чуть они даже цепляются. То есть, это вот этой частью кожаной, я понимаю. Ну, это либо что-то еще стояло, так как это бронза. То есть выйло. Можно, конечно, снять это все дело, полируется, чтобы не было вот этих полосок. Тогда тоже нормально все происходит. Ну,
мы поступили, вернее, я поступил немножко по-другому, поэтому как по-другому. Поставил войлок, войлочный башмачок этот, смазал его чуть-чуть. Вот. И все пошло более-менее. Ну как, не более-менее, хорошо, как я понимаю. Значит, 78 это где-то вот будет вот так. Вот его работа. То есть практически, не практически, а ничего не слышно. Ну вот сейчас надо раскрутить его, поставить на место. Естественно, заново придется чуть-чуть регулировать скорость, так как, скорее всего, прижим будет разный. Прижим, длина вот этого войлока немножко будет другая. Ну, посмотрим. Так, пока спасибо. Когда соберу, еще раз включусь. Поставил я двигатель на деку. Ну, то есть на металлическую вот эту часть, да. Значит, и нормально, тихо очень работает. Практически не слышно. Вот, пожалуйста. Оборотов 78. Ну, пришлось немножко регулировать заново. Во всяком случае, очень тихо. То есть, если еще остановить часы, которые у меня висят на стенке, вот это чиканье, двигателя будет не слышно. Вот. Ну что, обороты, да, как я говорил, 78. Ну, можно, в принципе, что-нибудь прослушать. Так, это камносовская, здесь танго. Ну вот, например, вот здесь-то можно понять, как говорится, большие обороты, либо меньшие, да, со словами. Вот у нас 78 оборотов. Так, игла здесь более-менее хорошая. Ну как более-менее? Чуть-чуть только проверял. Подмосковный городок, липы желтые грядут, отплывает электрички, кассы фабрики гудок, городок наш ничего, население. Ну, то есть и по, как это, по стропоскопу обороты 78. Ну и во всяком случае, мой слух не музыкальный. Вроде бы все нормально. Спасибо. До свидания.